Желаю вам отлично провести этот день. С вами словарь жестов. Как читать мысли без слов, речь, тело. Вы, наверное, уже замечали, как трудно выдержать пристальный взгляд незнакомого человека. Люди встречаются взглядами, но, согласно негласному общепризнанному правилу, спешат отвести взор, чтобы не ставить друг друга в неловкое положение. Но движения глаз, сопровождающие разговор, всегда исполнены глубокого смысла. Лжец часто раскрывает себя короткими диагональными взглядами, направленными вниз, вправо или влево от собеседника. Взор застенчивого человека, как правило, обращен влево, амбициозного – вправо. Любой собеседник, ощущающий близость краха, склонен опускать глаза в пол. Это верно и для людей, находящихся во власти депрессии. Сильное раздражение выражается поднятием взора к небесам. Сохрани, чтобы найти лжеца. Подписывайся на канал, ставь лайк, чтобы получать новые жесты каждое утро. И вместе с нами вы научитесь читать мысли без слов за несколько минут в день. Завтра расскажу про покупателей и их намерения. Всех благ, дорогой зритель, обрети суперспособность.